Молодые люди, выходите. Красота какая. Коллектив Аксамит, Село Заигалка, песни Девочек. Поехали. Не старайтесь, да, у Вас? Пожалуйста. Девочки, а вы можете разбиться на три микрофона, стать по две, так чтобы вас вообще слышно было. Подойдите к микрофонам, не бойтесь вы их. Вот, смотрите по две хорошо. На микрофончик и попробуйте прямо в микрофон петь. Хорошо? недавно таким составом, да? Хочется немножечко больше разножанровости. Вы очень сильно боитесь микрофончиков еще. Вы не открываете полностью свои эти голосочки. А для того, чтобы дальше идти, надо иметь хорошие зубы и драться со своими соперниками. Но на мой взгляд, пока вы не готовы. Поэтому вы, пожалуйста, развивайтесь, ни в коем случае не бросайте это творчество, растите профессионально, приходите в следующем. Это только мое сугубо мнение, поэтому пока нет. Все дело в том, что когда этот ансамбль выходил на сцену, я знаю историю его создания, мне по роду своей деятельности просто нельзя им сказать «нет». Я скажу вам «да» и хочу, чтобы вы все-таки дальше продолжали собираться и делать людям приятно на сцене. Хорошо? Ну, а так как, правда, проект чуть-чуть другой, и, скорее всего, мы Говорим вам нет, но от меня да, от меня да. Хорошо? Хорошо. Поэтому э, давайте будем работать дальше. Спасибо вам. Владимир Владимирович, вы такой хороший, да. вы такие да. все. Да, я хороший сегодня. Вы сегодня нас домой провожаете.